Как правильно приклеить гипсокартон к стене? Для начала обильно наносим клей на всю плоскость стены. Далее равномерно размазываем клей шпателем. Далее прижимаем лист к стене и выравниваем его по уровню. Простукиваем по всей плоскости. Далее берем перфоратор и делаем отверстия примерно каждые 50 см. Далее берем саморезы со шляпками и дюпеля. Дюпеля вставляем в готовые отверстия. И в конце берем шуруповерт и просто прикручиваем данные саморезы со шляпками в наши дюпеля. Тем самым мы прижимаем лист гипсокартона к стене. По итогу вот такая вот красота у нас получается. Ну а саморезы можно выкрутить на следующий день, как схватится клей. Пользуйтесь на здоровье.